Окей! Макс Иванов! Участник команды представь! Okay, this shit is out of control. I'm trying to do it in my snow. It's shining in it out of control. I hear the sirens right out the shadow. Trying to eat what you did, now you can't close. Cause I get bubble in like I Персик. Персик. Без огня в глазах не наступит лето, не согреет руки дождливый день. Просто будет так же крутить планета потерявшихся в ней людей. Просто будет так же крутить планета потерявшихся